Регламент до 10 минут. Еще время. <laughs> Глуба, уважаемый президиум, дамы и господа, коллеги, первое большое спасибо за приглашение и возможность выступить перед таким высоконаучным и практическим обществом судебных медиков. Но э, мой доклад несколько, может быть, не относится к проблемам судебной медицины как таковой. И, тем не менее, я считаю, что мы можем поделиться опытом нашей работы о тканевом банке, который создан впервые на постсоветском пространстве и, можно сказать, в Европе именно на базе судебной медицинской экспертизы. Центр судебной медицинской экспертизы Латвии. О, как ну, э, здесь вы видите нашу небольшую страну, у нас население примерно около 2 миллионов человек. И э, так как банк создан в Риге, то население Риги сейчас около 700 тысяч. Э, мы в Латвии скрываем примерно 2500 экспертиз в год. И из них 61% насильственной смерти. И здесь вы видите за 12 год количество экспертиз и количество экспертиз в районах республики. Сразу хочу заметить, что ткани берутся у доноров только которые поступают в них. Мы проанализировали количество смертей в Латвии которые проходили через центр судебно-медицинской институции за довольно длительный период времени, как советского периода, так и после восстановления независимости, и получили такие цифры, которые вы здесь видите, такую кривую, волнообразную. И вот красным цветом отмечено резкое падение после этого красного цвета, количество судебно-медицинских трупов, потому что правительство Латвии приняло совет министров приняло äh, принял правила äh, порядка выдачи свидетельства о смерти, которые резко расширили возможность семейным врачам выдавать свидетельство о смерти. И, соответственно, ненасильственная смерть практически от нас ушла. И теперь количество экспертиз, и внизу это проценты просто о процентном отношении между Ригой и Латвией. То есть почти половина трупов судебно-медицинских скрывается в Риге. В 1992 году был принят закон, в Латвии был принят закон Называется, он, если правильно перевести, закон о защите тела умершего человека и об использовании э, тканей и органов в медицине. Э, вступил в силу в 91 января 1993 -го года. Это первый закон в области медицины, принятый в независимой второй, во время второй независимости Латвии. Потом были уже другие законы. Но этот закон был первым. И в законе... Четко оговорено э, порядок, или не порядок, четко оговорены принципы использования э, тканей э, и органов человека и э, что самое главное соблюдены права умершего, права родственников. Но в законе, в отличие от вашего закона, насколько я знаю, заложен принцип презумп презумпции согласия. То есть, если при жизни не запретил человек использовать свои ткани и органы после смерти, то подразумевается, что он вроде бы согласен. Ну и там есть уже дееспособный человек и после 18 лет. И далее уже идет э -э реглам регламентирующие материалы, как оформляется запрет. То есть каждый дееспособный человек имеет право запретить или разрешить изъятие органов. Правда, люди этим не пользуются. И это очень легко сделать, только надо изъявить желание, и заносится данные, специальную базу данных, которая э, находится в регистре жителей, и мы то есть люди, занимающиеся трансплантацией, имеют круглосуточный доступ к этой базе данных. То есть принцип такой, что сначала надо проверить, нет ли запрета, а потом уже можно тогда решать вопрос о потенциальном доме И э, закон регламентирует э, вообще использование тканей и органов. А э, сейчас я хочу познакомить несколько директив, в области тканевых банков, которые были приняты Евросоюзом. До 2004 года практически э, таких директив не было. Были э, кровяные директивы, отдельные рекомендации Всемирной организации здравоохранения и различных конгрессов. Но в 2004 году, в 2004 году была принята директива и ЕС и Европейского Союза, и она очень длинно называется, но в этом, собственно, названии весь смысл этой директивы. Это очень такая довольно сложная техническая директива. Она большая, там около э, 60 страниц э, мелкого шрифта, но тем не менее все, каждый шаг по шагам там э, имеется. И э, после него э, были приняты еще дополнительные директивы, которые... Э, да, и эта директива была значит, внедрена во все страны Евросоюза, в том числе и в Латвии в 2006 году. Э -э Главный принцип этой первой директивы, ее декларативной части, что э Ев Европарламент, Евросоюз призывает учитывать, что правитель национальное правительство каждых, каждой страны должно довести до сведения населения, пропагандировать, можно так сказать, в кавычках, э, о том, что все граждане Евросоюза – это потенциальные доноры. То есть каждый человек должен знать, что он может быть потенциальным донором, то есть не только тканей, но здесь в данном случае конкретно тканей. И э, это, этот принцип записан прямо так и написано – «We all are potential donors». И задача национального правительства довести эту информацию до каждого жителя страны. После, так, учитывая, что эта директива такая довольно была обширная и, можно сказать, даже в некоторых местах непонятная, то были приняты в шестом году, была принята и внедрена во все страны тоже в шестом году. Технических треб... Там были различные технические требования, ну конкретно какие должны быть коневые банки, какие должны быть э, условия и хранения и прочие транспортировки, чтобы не было э, возможности передачи каких-то заболеваний и прочее. И в э, шестом году также, в седьмом году была еще дополнительная директива тоже о технических требованиях, там больше о консервации, хранении и дистрибьюции. То есть все действия тканевых банков теперь в Евросоюзе строго регламентированы. Почему это было принято? Вы знаете, что в Евросоюзе, ну вообще в Европе, ну пионеры это американцы, конечно, а каждая уважающая клиника имеет свой тканевой банк. И вот эти мелкие бан банчки такие, они работали как они хотят. И, конечно, не было порядка. И поэтому Еврокомиссия решила, что э, должны быть единые стандарты. Э, они приняты и они требуют исполнения, но учитывая, что она довольно непонятна, поэтому Еврокомиссия издала, так сказать, руководство для тканевых банков. И это был большой коллектив авторов из 14 стран, в коллективе 4 человек. Я имел честь быть в этой комиссии, в этой рабочей группе, и было вот издано такая, такое руководство, которое э, подробно разъясняет все нюансы, которые записаны в этих директивах. Там вот это листов авторов, это сказка проекта в том числе и э, очень много стран как новых стран Евросоюза, так и старых. Соответственно, в седьмом году, после принятия директивы, в Латвии были изданы правила кабинетов министров, они назывались «Порядок забора хранения использования человеческих тканей в которые на национальном уровне закрепляли все эти правила. И, ну, вы видите, здесь органов. Но дело в том, что Еврокомиссия в прошлом году приняла Отдельную директиву по органам, о трансплантации органов. И, э, соответственно, ткани и органы не могут быть вместе. Поэтому сейчас готовятся э, новые правила Кабинета министров, которые на национальном уровне о порядке, собственно говоря, работы тканевого банка. Э, в 1999 году Министерство здравоохранения приняло приказ, который узаконило эту деятельность нашего банка, который, как я уже повторяю, был создан на базе Центра судебно-медицинских экспертиз Латвии. И это был первый такой банк на постсоветском пространстве. И, и, и он работает до сегодняшнего дня. Здесь вы видите, он полностью удовлетворяет, я должен повторить, полностью удовлетворяет костный трансплантат. Мы занимаемся заготовкой костных трансплантатов и роговицы. Потребности в костных трансплантатах мы удовлетворяем в клинике республики полностью. С роговицами у нас большая проблема. У нас есть ожидания больных на пересадку роговицы держится примерно на уровне 150 человек, к сожалению. Потому что роговицы имеют некоторые свои нюансы и довольно наш контингент вообще очень вы сейчас увидите. Значит, и тысячи активистов, то есть количество доноров на миллион человек в Латвии примерно в среднем, ну, где-то на десятом месте в Европе примерно. Первое место занимает, как ни странно, католическая страна Испания. У них очень сильно развито донорство, как тканевое, так и органное, ну и где-то в середине. И работа Коневого банка строго регламентирована. Она находится под контролем государственной, государственного, а... государственного агентства лекарств. И здесь написано, что должен делать Коневой банк. Заполняется протокол донора и проводятся сирологические исследования на... Э, иммуноферми... мы проводили на иммуноферментном анализе. На... Лаборатория у нас работает на базе э, центра э, государственного центра крови, ну это донорской крови. Обязательно, обязательно проводятся анализы на вот эти вирусные заболевания: гепатит, В, С, и сифилис. А сейчас мы работаем на э, э, pcr методом и методом на. на метод дорогой, один анализ стоит около 150 это где-то 300 долларов, но правительство на платит эти анализы. И что мы получили? Вот мы сравнивали за несколько лет. И здесь в процентном отношении в сколько положительных результатов. То есть эти доноры не могли быть использованы. В э, большие цифры это трупные доноры, а э, проценты после запятой это живые доноры крови. То есть вы видите, что в процентном отношении э, э, трупная кровь дает очень много, метод очень чувствительный, и трупная кровь дает очень много... Э, Врон к козы ты ложно положительных результатов. Это очень большая проблема, а у надреакции реакции, у нее есть, к сожалению, очень длительный серый период. Но, тем не менее, Еврокомиссия допускает эти исследования и считается, что надреакция реакция самая точная. То есть, даже у доноров крови, если есть серологические позитивный результат, их все равно проверяют на анатреакции. Я уложился ну, в срок. И вот, спасибо за внимание, здесь вот эта старинная гравюра, вы видите, это первая трансплантация. Это святые врачеватели Костяна Демиан в 4 веке до нашей эры пришили ногу больному. Наверное, конгрена была, причем нога черного человека. Значит, это первые трансплантологи мира. Спасибо, вот, Павлович. Какие будут вопросы? Если вы задаете вопросы, пожалуйста, представляйтесь. <клышленный> пожалуйста. Вы, я я просто почему такой. Я, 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 я понимаю, что это не основная работа судебных да. медиков и так далее. Вот, а скажите, пожалуйста, на каких условиях проводится оплата вашим сотрудникам, экспертам, и потом есть у вас коневой банк, под коневому банку проводится оплата на счет бюро, или это чисто, чисто идет по, на то или бюджетной основе? Мы бюджетное учреждение, и это работа на в штатном расписании это структурное подразделение бюро. И эксперты, которые там работают, эксперты которые там работают, получают все ресурсы. Это отдельное подразделение. Да? Отдельное, подраздел... отдельное структурное подразделение бюро. Да. что? Подчиненное... Выделить? что выделить? Оно занимается забором тканей. Как я говорил, ткани и роговицы, первичной обработкой и передачи дальше в клинике. Роговица не обрабатывается, пересаживается в нативном виде, потому что, вы знаете, роговица очень э, неаллергенная и не иммунная, а ткани проходят дальнейшую обработку там их э, э, жесткими гамма лучами, э, которые потом используются стерильные используются дальше. Еще вопросы? Можно? Профессор Кревно, пожалуйста. Григорий Михайлович, вот наше законодательство российское как, стремится э, к рекомендациям Еврокомиссии. Я хотел по органному донорству задать вопрос. У что тоже существует презумпция согласия. Я не беру тканевой э, забор тканей, э, так сказать, для мышц, костей, фас и так далее. видимо, у вас так вот отработано. А вот что касается органного донорства, ведь э, роль судебно-медицинской, ну, презумпция согласия, это э, наши позиции сходятся. То есть, это, это понятно аудитории, да, что если донор при жизни или его родственники не заявили а, о том, что они против изъятия органов, значит можно брать. Тогда, когда наступает этот самый час пик, а, приглашается судебный медицинский эксперт к тем лицам, которые занимаются изъятием этих органов. Это специально обученные люди, так называют трансплант-координаторы которые при вот эти вот, э, там существуют свои специалисты, они подключают это бездыханное тело к своим аппаратам и создают э, искусственное кровообращение, до тех пор, поддерживают его, да, до тех пор, пока Решил. не будет решен вопрос о взятии. И вот роль судебно-медицинского эксперта, э, к чему сводится Я поясню, к чему у нас сводится. Было заблуждение о том, что эксперт должен приезжать ему устанавливать и констатировать наступление смерти. Ничего подобного констатирует наступление смерти за реанимации врач-невролог. Смерть можно. Они констатировали роль эксперта. Мне эксперта, им здесь не нужно. Нужно единственное согласие от эксперта, можно ли производить забор органа или нет. То есть не помешает ли из, изъятые органы для последующей экспертизы, исследований и так дальше. Эксперт дает согласие или не дает. В случае дачи согласия или не согласия, он уведомляет об этом прокурора. Как у вас? Ну, во-первых, я хочу сказать, что э, мы не занимаемся органы трансплантологии. Э, это большая, так называемая, трансплантология. У нас существует центр пересадки почек, который занимается пересадкой почек, печени и сердца. Э, с 90 у нас, да, существовал такой порядок, это был приказ Министерства здравоохранения Союза, когда в бригаде по изъятию участвовал судебно-медицинских Это отменено в 92 году с выходом вот этого закона, и судебные медики не э, участвуют ни в какой э, ни консультации смерти, но общем, там судебных медиков нету. Э, что касается России, насколько я знаю, ваше законодательство у вас один закон о погребении требует согласия родственников, а закон о трансплантации не требует. И очевидно вот эта коллизия э, все ваши проблемы, вот то, то это громкое дело врачи что я хочу сказать, что о проблеме как таковой, понимаете, Еврокомиссия и вообще законодательство говорит о воле умершего человека, высказанной им прифир. А подменяется понятие ⁇ воля родственников ⁇ То есть они хотят... Дадим, они хотят, не дадим. Практика, вот мы, мы не спрашиваем разрешения а трансплантологи, мы, координаторы, они работают с родственниками. Практика 90% просят дайте денег. Вы там зарабатываете, вы продаете, это все заслуга журналистов, там бочка стоит 30 тысяч. Там. Все это, вы прекрасно понимаете, что это стоит не почка, а стоит операция. Она дорогая довольно. Спасибо. Ну, не важно. Ну, и поэтому вот эта вся проблема, что родственники выдают свое желание за желание покойного. Поэтому Еврокомиссия говорит, что надо донести волю покойного. Все ясно. Еще вопросы? Пожалуйста, Засименко. У нас Евросоюза, мне это неизвестно, оно то есть, но оно как бы идет пока дает рекомендательный практик, в каждой стране все равно свои требования, я извиняюсь. Поэтому у того вопрос такой. в Латвии разница между тем, что вы на складах, что именно название того танка горит, что склад после, между например, аллографом, как в той же Италии или Германии, когда Италия пересаживает не на тиму а уже обработанную, и это не горит, как лекарство. Не лекарства, нет, мы не лекарства. знаете что на русском языке цитату уголовного кодекса Как нас учитывают? У нас есть статья Начну с конца. Статья Уголовного кодекса 139 нарушение закона о трансплантации. Криминального закона. Ну, уголовный кодекс лучше криминального закона. Там что-то нарушение этого закона влечет там, по-моему, срок если не ошибаюсь, до Ну, не важно. Но закон, есть, статья, нарушение закона есть. Поэтому надо четко соблюдать все правила. Что касается европейской директивы. Европейская директива, ну, вы, наверное, знаете, Евросоюз, это примерно для нас это близко, как раньше Москва. Там Министерство здравоохранения говорило и спускало до Министерства там, союзных республик. Примерно так же работает Евросоюз. Они носят директива, носит не рекомендательный характер, она носит законодательный характер. Все страны, которые... Страна может не подписать эту директиву, но если она ее подписала, значит, она обязана ее выполнять. И поэтому национальное законодательство базируется, вот эти правила Кабинета Министров, они строго базируются на правилах на этой директиве. Но я еще раз повторяю, что директива, она техническая. Там расписан там, порядок, например, как должен быть маркироваться этот препарат. И, это, и в соответствии со своим законодателем. вы понимаете, что наш коневой банк и его объем работы это, ну, вон, для Запада это мельчайший. Там нет. есть банки, которые оборудуют коневой банк, а создать коневой банк, это минимум 20 миллионов евро. Минимум. То есть у вас, понимаете, нет? У нас аллограф, у нас нативная роговица, аллографа нету. Нет. И, кстати говоря, это не лекарство, а medical devices, это медицинские средства Евросоюза. Спасибо да. большое, Спасибо. Спасибо. Приглашаем с вами